Дня защиты детей 21 числа в киевской областной администрации мы там были как спонсорами, помогали деткам и вместе с компанией с украинки, с компанией Серпань, мы помогали проводить это мероприятие. И там мы познакомились после этого мероприятия ко мне подошла Алина и говорит: это Триполи, украинка, мы должны вместе сделать проект. И пригласила меня на день Киева, на 29 число, приехать в паркет Я приехала и увидела совершенно потрясающие вещи. Во-первых, наши припольские наши изделия, гончарные, мастер-классы, танцы. И все это исключительно благодаря тому, что у ребят есть хобби, кроме всего прочего. Ребята делают, пишут проект, являются членами комп, э, группы Инактус, это конкурс, а Потом об этом Вадим обязательно расскажешь потом. Хорошо. Вот да, и, все хорошо. и все после я этого фактически красава. все все вот началось быстро. Я увидела о том что у них на стенде представлен туристический маршрут, на который достаточно много людей останавливалось и интересовалось. Но маршрут этот почему-то шел трипольская культура, но маршрут шел Киев, Стайкер, Жище. То есть ни Украинки, ни Триполи, ничего нет. Тогда мне пришла мысль о том, что почему мы нам не сделать? У нас замечательные села, у нас великолепные горы, у нас есть перспектива объединения громад. Почему людям не показать, на разработке конкретного маршрута как можно конкретному селу, конкретному человеку жить просто лучше. Просто иметь возможность заработать деньги, иметь возможность сделать какую-то комнату для гостей тоже в том же выдаче, чтобы приехали гости, остановились, заплатили за это деньги, заплатили туристичный сбир, который попадет в бюджет сельской рады. Почему это людям не показать? И вот мы решили, вот не прошло и месяца, как фактически ребята приехали первый раз две недели назад. Назад. Они приехали с пробной экскурсии, они взяли профессионального экскурса года. Они сами прочувствовали этот маршрут. И сегодня первый Велофест, сегодня первое совместное мероприятие, которое мы сделали при поддержке польской станции. Екатеринской Татьяны Михайловны, которая тоже очень прониклась этим. И вы знаете, что мы решили? Мы решили, что хватит Хватит криков, хватит Сыгали, оснований. Давайте тоже. делать конкретные простые да, вещи, которые совершенно нормально? точно ну, сегодня да, кто-то да, кого-то да. копеечку заработает если мы наш маршрут Тропильский месяц, если мы его раскрутим, у нас мы сидим фактически на потрясающем бренде, бренде польской культуры, который у нас в нашей стране к нему так все относятся, знаете, а это колоссальный толчок, на котором наши все села могут просто стать, ну, конечно же, вместе с Украиной, которые могут стать самодостаточными, богатыми, а если мы объединимся, то мы будем иметь колоссальный потенциал, мы вместе сможем и дороги сделать, и освещение, и все, поэтому вот от Простых, очень конкретных, доступных и простых вещей мы идем в такое. Построила земле взятой аромаде украинской. Маленький рай, куда все будут ехать с удовольствием и будут хотеть. Здесь жить. Ну что, вот Алиночка приехала из Киева, правда, не на велосипеде, но... Свои ехал со своей, очередной. нормально. Не разрешили сразу ехать, сказали садись. Да. Но ну, у нас есть возможность, в принципе, на велосипеде, на электричке сюда до, до стугны доезжать. Только электрички крайне Но редко ездят. Ходит. Вот у нас у нас не, нету инфраструктуры, нету маршрутов, ничего нету. Колоссальные возможности потрясающие краевыды, изумительная природа, ты культура, которая 7 тысяч лет, одна из древнейших в мире, люди мои. Ну, мы же просто должны в золоте все купаться с вами и быть э, долларовыми хотя бы, ну, не миллионерами, но, по крайней мере, по пару тысяч долларов ежемесячно все должны зарабатывать. И пенсионеры у нас должны жить, и дома у нас должны быть красивые, разноцветные, чтобы радовали глаз. И набережная, конечно же, набережная у нас должна быть. Ну как? Попробовали? Просто да, хорошо. Как вас зовут? Да, там тоже. Да. программу видел там значит а вон э, поменял уже велосипед вадим руководитель группы вадим иди я тебе алексея знакомлю это наш айтишний горсоветовский. поэтому э, наш друг и вообще вы давно работаем вместе вадим руководитель группы все давайте С вами я Аліна Севастюк, керівник відділу з розвитку бізнесу KPMG в Україні і бізнес-наставник, волонтер, який допомагає студентській команді Enactus Kneo. Трипілля – це цивілізація творців, і ми відчуваємо цю енергію сьогодні під час велопробігу. Для мене це особливий момент, тому що мрії і плани збуваються, якщо ми об'єднуємо зусилля місцевої влади, студентів, науковців, підприємців. І я впевнена, що будь-який проект, коли є синергія, він дає надзвичайні результати для місцевих громад, для розвитку освіти і для розвитку держави. Взагалі, коли ми створювали цей проект, надзвичайно важливо було закласти в основі дух підприємництва, навчити створювати нові проекти, залучаючи багато зацікавлених сторін. І сьогодні я хочу побажати всім вірити у вашу мрію. Планувати строками, навіть якщо це здійснюється дуже швидко, але це можливо, коли зустрічаються відповідальні ентузіасти, які хочуть, знаючи майбутнє, робити сьогодні добрі справи і давати результат надовго, як це робили трипільці. Ми досі про них говоримо, і ми створюємо проекти енергія, трипілля, зв'язок поколінь.